выполняли поставленные перед нами задачи. Я еще раз повторюсь, я живу, я хочу просто, чтобы люди ну, видели, что в городе есть милиция, что милиция на что-то способна. Я понимаю, что ну, даже во всех этих развитых государствах там жалобы поступают на милицию. Чтобы мы свели эти жалобы ну, к минимуму. Я же не говорю, что мы сейчас вот поговорили и все, побежали, мы навели за две минуты порядок. Это, ну, я так понимаю, долгий процесс, но мы должны что-то делать. Мы должны прислушиваться к вашему мнению. Потому что мы ну, иногда считаем, что ну, общайся ну, действительно есть доля ну, таких моментов, от которых как бы, на фоне тут загруженности в работе мы что-то ну, ну, пропускаем, пробегаем быстренько. Действительно надо вернуться и начать допустим, с такого-то этапа наводить порядок. Ну, пользуясь случаем, я хотел бы, чтобы и начальники милиции, и заместители ну, были все в курсе, потому что тайн никаких нету. Ну и хотелось бы в первую очередь от вас услышать те проблемы, которые вы видите, чтобы мы ну, ну, составили для себя план. Здесь протокол, здесь штаб, который будет это, ну, составлять план работы. И мы учтем это все в своей работе. Ну и будем делать. Это же помимо того, что надо убийствами, грабежами заниматься, уличной преступностью и так далее и тому подобное. Если можно, я как бы ну, готов начать диалог. У нас как бы программы такой нет, что выступает там Романенко и поясница.